На данный момент э, ситуация какова? То есть э, в попыхах Министерство обороны пытается забросить туда максимальное количество людей, которые полностью не укомплектованы как техникой, так боеприпасами, оружием и всем остальным. То есть, состояние техники увидите. Вот один представитель, на чем хочет Федеральный штаб, министр обороны, президент, чтобы, э, черниговские ребята защищали. В том числе и его семью. 18 часов. Машины, машины сюда прибыли для погрузки на эшелон, и мы должны были отправляться. На данный момент сухпайка нету, обеспечения продовольствием однозначно нету, до конца люди не одеты, только выданные бушлаты. Нас просто пригнали, в холодный вагон закинули без света, и мы там ночевали. Полная попа, такая попа. Страшно. Вот это, что нам выдали. Ушла, слава Богу. Все становиться за свої діти. Нема фриза, нема ні не, ну, взагалі. А Волга чи я? Не сух поїв, нічого сказали. Сьогодні сказали, що ви прожили большой поклон і все. Реально топлива до конца нету. Резина лысая. Реально техники у нас нема. Мы едем как велосипедный этот. Как батальон. Полгода назад велосипедный батальон ехал воевать. Так и опять едем назад воевать с этим велосипедным батальоном. Ключей нету. Здравствуйте, здравствуйте. Э, -э какое-то. Оно-то есть по штату. Но его реально, он, оно не укомплектовано. Просто есть назначенные люди. Людей Ничего. кормить нечем. То есть голод. Холод. То есть если бы не волонтеры, мы вообще здесь бы сейчас замерзли. Или бы начали вырубывать тут местные Вот к Дереземле ми обращались, Андрія Дереземля. И вот волонтери. Ми закупили медпрепарати. Ми закупили преобразователи для зарядки, там мобільних станцій. Це їжа кожного дня. Фактично підвозимо їжу. Це пришлати, це теплі речі. Ні, здійсни стоять, ні то ні питання, ні дров, угля для обогрева. Можно сказать, холодные, голодные. Мы сразу на это, конечно, отреагировали, привезли сначала продукты. Печенье, сахар, сладкое и, конечно, там тушенки. консервы Пообщались с ними. Еще оказалось, что им надо сигареты. Какой-то, как они просили, кастрюлю, но мы закупили казанок. Он более такой подходящий для. Решил сварить, покушать на костре, поэтому купили этот казанок. Ну и опять же, это просьба техника, это ключи ремонтировать технику поэтому вот закупили от привезли уже второй раз эти ключи казанок и сигареты, их бросили здесь и никто не помогает вот они ждут отправки и непонятно когда-то будет осуществлено и поехали не в мэрию с просьбой тоже что-то, чтобы им помогли. Мы в гурсовете были, э, ситуация такая, мы общались, мы не встретились там с мэром, но мы общались э, с заступником Микола Миколаевич фамилии не помню. Вот, э, но ну Он пообещал слезно, что в течение двух часов они помогут нам хотя бы чем-то э, обогреть людей, потому что нету дров. Люди сейчас находятся, ну, температура вечером минусовая, пока еще днем, ну, вроде как плюс. Э, на ночь печки нечем обогреть, людей не кормили с, со вчерашнего обеда, люди находятся, ну, то есть сам себе отдал.